рассказал, но в дисклеймере я также предупреждал о спойлерах к новеллам, так что перейдем к ним. Кониглио переводится как «кролик». Вероятно, имя было дано, потому что ее стенд The Cure, к слову, отличнейшая музыкальная отсылка, является кроликом. Также кроличьи черты можно заметить и в ее дизайне. Саглиола Лопес. Саглиола — это такая странная рыбешка. Но коннекта между ней и этим персонажем я найти не смог, уж извините. Ригатони. Это солдат особого назначения Пассионе. Он снайпер.